Рассказать, ну, о том, что, чем я занимаюсь, кто я такой, в чем моя экспертиза. И поэтому перед тем, как начать именно говорить непосредственно по предмету, я хочу представить себя, как уже вы знаете, значит, я сам Сулчанин. Я родился здесь много-много лет назад. Я не буду говорить когда. Вот мой сын, моя, моя жена, все они Сулчани. Поэтому, так сказать, у меня это большая связь. Значит, я учился в восьмой школе, тогда восьмая школа на улице Дзержинского была, и она была с английским математическим уклоном. Вот что мне, кстати, помогло потом в жизни. Учился я в нашем университете, тогда назывался, естественно, политехнический институт по специальности гидравлика и средства автоматики, то есть очень близко к экономике, как вы понимаете. Вот. Отслужив в армии, я вернулся и поработал немножко на кафедре Балацкого, тогда это кафедра Балацкого экономики называлась. Ну, с Балацки просто он был завкафедрой, в принципе, тем направлением, которым мы занимались, это немножко было не совсем его школа, скажем, мы занимались немножко другими делами, но это была кафедра Балацкого. Потом, после этого я поработал в СКБ ТХН, и после этого я поступил в очную аспирантуру в Киев, которую я закончил, я занимался, значит, экономикой энергетического сектора, непосредственно газопереработкой, вот. И в 1989 году я защитил значит, кандидатскую диссертацию, стал кандидатом, дорос, скажем так, до старшего научного сотрудника, потом Советский Союз развалился. Вот. И в 1992 году я поучаствовал в конкурсе на обучение в Соединенных Штатах, и к своему удивлению я выиграл этот конкурс. Вот, то есть я вошел в 40 экономистов из бывшего Советского Союза, из 15 республик бывшего Советского Союза, которые американское правительство отобрало, полностью профинансировало. Кстати, этот проект был проект ЦРУ, вообще-то был, вот, который готовили нас, в принципе, как специалистов по рыночной экономике, которые должны вернуться в Украину и поднять, так сказать, украинскую экономику и научить то есть, принципы демократии и принципы рыночного а, значит, рыночной экономики внести ну, в развивающиеся, в новоразвивающиеся развивающиеся страны, в новоразвивающиеся экономики. К сожалению, это не случилось. Я, говорю, я отучился в Линойском университете, получил степень магистра. Естественно, моя кандидатская там не была распознана, потому что вы сами понимаете, что такое кандидатская в советское время, хотя я горжусь ей. Вот, потому что, в принципе, она была сделана честно, она была сделана хорошо. И в тот момент все-таки существовал довольно определенный сильный контроль, скажем так, над учеными степенями, который, конечно, потом был постепенно утерян, я бы вот. Короче говоря, почему это не получилось, потому что, когда мы выучились, по требованию этой программы нам надо было вернуться назад, значит, и программа это была не только в экономике, всего набиралось 160 специалистов, 40 экономистов, 40 юристов, 40 в бизнесе, кстати, вот, и 40 администраторов, public administration. Вот. Короче говоря, с Украины нас набралось человек, наверное, в общем, не только экономист, а человек 15, наверное. Вот. И мы написали в свое время открытое письмо в правительство, что вот, ребята, вам это ни копейки не стоило, теперь мы первые специалисты, которые вот с радостью возвращаемся в Украину, используйте нас. Вот. Никому мы оказались не нужны. Да, вот. И, к сожалению... Вот. И в этот же момент у меня было предложение по значит, исследовательскому гранту ехать в Канаду, в, в университет Альберты, в Эдмонтон. И я уехал значит, по этому исследовательскому гранту. После этого мне предложили докторантуру. После этого я значит, закончил докторантуру. В 1998 году защитил я докторскую степень. Вот. И сразу же подал на. Значит, на ну, профессорскую позицию, выиграл конкурс на профессорскую позицию. С 1999 -го года я преподаю а, в университете Нью-Брунсвика. Значит, в Канаде у нас 10 провинций и 2 территории. Значит, в каждой провинции есть как бы, ведущий университет. Значит, я из провинции нью брунсвик которая значит, расположена близко к Атлантическому океану. Вот. Это провинция, в которой проживает не очень много людей, потому что плотность населения небольшая в этой провинции. Это рядом с Квебеком из Онтарио. Онтарио и Квебек это самые две крупнейшие провинции значит, в Канаде. Вот мы, как бы, так сказать, естественно, маленькая. Но наш университет является ведущей в принципе, в нашем регионе. А наша экономическая программа, потому что я все-таки в экономической программе, я директор магистратуры в своей программы. Вот, значит, она является самой сильной, считается, в нашем регионе. Наш регион, я имею в виду, в принципе, четыре провинции. Это Принц Эдвард Айленд, это остров, Лабрадор, тоже остров, потом Новая-Скошия, новая вот, и нью гранд то есть среди этих, которые называются Maritime Provinces, которые рядом с океаном, то есть которые относятся к... Это все называется Атлантическая Канада. Вот. То есть это, значит, кратко, значит, мой путь, как я там оказался. Вот, значит, я в своей программе, как я сказал, я директор еще и магистратуры, я преподаю, так сказать, Градит и то есть бакалаврат и магистратура. Мы докторская программа не имеем, поскольку плотность населения у нас настолько маленькая, что мы просто не сможем набрать достаточное количество людей, поэтому мы готовим и мы участвуем в докторских программах на расстоянии в других университетах. Вот. И э, одно время, значит, э, и сейчас у меня как раз большие связи, значит, я преподавал в MBA программе нашей. Э, пять лет я преподавал, я читал экономику менеджмента. Вот, и, кстати, наш университет имеет совместную MBA программу с Украинским международным институтом бизнеса. Вот, и это двухгодичная программа. И вот эти связи есть. Вчера, вот, например, у меня до сих пор эти связи, так сказать, с нашим бизнес админшн-факультетом существуют, потому что экономика и бизнес они у нас на разных факультетах. Вот, я вчера по просьбе бизнес Administration читал по, ну скажем так, по Skype я читал лекцию. Вот, которые э, связываются с таким вот то, что у вас называется сталый развиток или sustainable development или устойчивое развитие». Вот, Потому что это сейчас очень популярно, и Канада, так сказать, э, участвует во всех этих программах. То есть это кратко о себе. Теперь вы немножко знаете, потому что обычно бывает, приезжают люди, устраивают там мастер-классы. Вот, и, как говорится, еще один проходимец приехал, начинает нас грузить, мы сами знаем что нам делать. То есть я не проходимец, я же говорю, что у меня честно заработанные дипломы, у меня честно заработанная экспертиза, у меня честно заработанный опыт. Вот у нас иначе нельзя. То есть 13 лет, я же говорю, что я уже как профессор университета, начал, я же говорю, как ассистент профессор, ассоциальный профессор, сейчас я full профессор, то есть жизнь удалась, все уже есть, можно так сказать, лежать, как говорится, на диване и собирать деньги. Вот. Но обычно, я же говорю, к такому моментов в жизни приходят люди, которые так не думают. И поэтому я же говорю, что я обычно человек динамичный. И почему я попал сюда? Потому что у нас каждые 6 лет профессор, значит, получает так сказать оплачиваемый творческий отпуск, который он может провести где он хочет. Вот. Я, например, выбрал его провести здесь, потому что в свое время, значит, у меня сложились, во-первых, хорошие отношения с Киевской школой экономики, которые меня приглашают с 2005 года, я читаю там несколько курсов, и в этом году опять я буду читать, начиная с марта. Вот. И, естественно, у меня сложились какие-то свои уже отношения с Альма-Матер, с Сурским госуниверситетом. В принципе, это кафедра прикладной математики, потому что они занимаются моделированием сложных систем, а экономические системы как раз относятся к сложным системам. Вот. Ну естественно, с факультетом экономики, с кафедрой Мельника, например, с которым мы знакомы много-много лет, и мы коллеги с ним, мы частенько, значит, переписываются, я являюсь даже членом коллегии журнала. Вот. То есть идея была такова, что я приезжаю сюда, значит, в основном, конечно, это киевская школа экономики, оплачивают все эти дела, то есть мы договорились, поскольку мой университет платит мне там сильно, значит, значит, они просто оплачивают там определенный какой-то минимум, вот, и я читаю, значит, у них три курса плюс я у них провожу семинары. Кстати, один из этих курсов это именно бизнес планирование, предпринимательство, то есть это бизнес планирование предпринимательства, то есть то, о чем мы хотим поговорить сегодня. Вот. И, естественно, он будет на английском языке, в таком формате он будет э, проходить довольно интенсивно. Вот. Поэтому я же говорю, что если у нас после моей беседы с вами у вас возникнут желание прослушать этот курс, можно, конечно, сделать его на русском языке в каком-то определенном виде. То есть это все зависит так сказать, от интереса, от спроса и э, пожеланий. Можно на английском, можно на смеси английского-русского. Украинский не обещаю, могу, но я терминологии не знаю, честно говоря. Естественно, мне проще на английском. У меня все PowerPoint-презентации они приготовлены на английском, хотя их можно, конечно, показывать и говорить на русском. Вот, в, э, в Сумском университете, начиная с завтрашнего дня, я буду э, читать курс, стандартный, ну как, он не совсем стандартный курс, поскольку, э, как я понимаю, значит, украинские вузы переходят на баллонскую систему, начиная с 2005 года никак перейти не могут. Вот. но не важно. самое главное что есть теперь курсы которые по выбору и поэтому мне предложили сформулировать делаю вот. значит почему мы здесь сегодня? как я сказал, что у нас был разговор и мне нравится вообще эта идея значит вообще всего этого агентства, которое значит как-то продвигает социальные бизнес-проекты, всякие там культурные проекты и так сказать продвигает скажем так имидж города Сумы. Вот потому что, в конце концов, это популярно а, везде на Западе, и каждый университет, скажем, каждая корпорация, например, или в целом, скажем, муниципалитет, или, или другие какие-то образования, они, естественно, пытаются а, как-то привлекать людей, а, бизнес привлекать студентов, то есть умных людей, потому что мы знаем, что за умными людьми будущее, вот когда много умных людей собирается, получается этот синергетический эффект, взрывает, и тогда начинается движение, то есть... Например, скажем так, что в Конституции Канады написано, что образование является общественным товаром. То есть это понятно, что это общественный товар, поэтому государство должно в нем участвовать. И оно участвует, потому что у нас частных университетов практически нет. У нас все университеты, скажем, 95% наших университетов государственные университеты. Из этих университетов бюджет распределяется так, 70% дает провинциальное правительство, и 30 только собирается, значит, как плата за обучение. Плата за обучение во много раз ниже, чем в Соединенных Штатах. Качество, вы понимаете, в чем я, качество довольно высокое. Я вот даже недавно увидел то, что Канада вошла в десятку самых образованных стран мира, что для меня так немножко, как-то было, я всегда считал, ну, там есть страны, наверное, последние. Все-таки, видимо, система образования работает. Вот. Значит, это насчет образования. Значит, я же говорю, что мне очень нравится вот эта идея именно вот таких бизнес-встреч, культуры-встреч или еще. Значит, цель сегодняшней лекции для меня, персональной беседы, я бы сказал, такова. Значит, я хотел бы затронуть несколько аспектов просто быстро. Потом, значит, если у вас есть желание, вы просто будете спрашивать, и тогда мы можем побеседовать и уже глубже все эти вещи обсудить. В общем, цель моя такова. Я хочу ответить на вопрос, зачем это вам надо сейчас? Я повторяю, я приезжаю в Украину с 2005 года. То есть до этого времени я был в России, был по миру ездил, но как-то в Украину не получалось. И вот я приезжаю в Украину с 2005 года, и я сталкиваюсь, то есть это уже прошло, смотрите, уже 8 лет. Причем, когда я приезжал, меня в Киевской школе экономики просили ездить по университетам Украины, Выступать с открытыми лекциями и беседовать значит, с представителями бизнеса именно в системе образования, то есть не, практи... не предпринимателями, а в системе образования, бизнеса и экономики. Вот. И у меня сложилось определенное впечатление. То есть я был в Днепропетровске, в Донецке, во Львове, в Одессе, в Харькове, ну, естественно, в Сумах. То есть я выступал в Киеве, естественно, то есть я выступал во всех ведущих университетах, скажем, Украины. Вот. И поэтому то, что я сейчас вам буду говорить, это уже мой опыт, так сказать, который я вижу. Первое, что я хочу сказать, что, во-первых, меня до сих пор удивляет, что все изменяется, если оно изменяется, очень медленно, очень медленно. То есть косность вот эта, я никак не могу понять, откуда она. Ну давайте попробуем разобраться, я же говорю, что есть несколько позиций, которые я хотел бы обсудить. Вот. С точки зрения, скажем так, предпринимательства и бизнес-планирования, то есть в принципе, допустим, если вы хотите преуспеть вот в этом бизнес-планировании, зачем вам надо слушать меня, зачем вам надо этот курс, зачем, в принципе, вообще вам надо. Потому что беседы со многими предпринимателями становятся такой Все все знают. Вот. У нас бизнес такой, что, в принципе, лучше вы не вмешиваетесь, потому что мы же по своим правилам живем. Но в то же самое время все хотят иметь стратегического инвестора Запада и продавать на Западе, и жить на Западе, или жить по Западу. Ну, вы понимаете, как говорил Владимир Ильич Ленин, так сказать, нельзя быть наполовину беременным. То есть надо тогда и работать обязательно по западным меркам. Значит, первое, что бросается в глаза, скажем, вот за мой восьмилетний опыт. Первое. Предпринимательство в Украине занимаются люди без профессионального образования. Под этим я имею в виду две вещи. Первое. Либо эти люди вообще не имеют бизнес-образования и не имеют, скажем, экономическое образование, либо эти люди имеют бизнес-образование или экономическое образование, но не системное образование. То есть давайте посмотрим на эти две вещи. Первое, многие значит, предприниматели не имеют вообще образования. То есть на Западе такого нет. Естественно, есть самородки, которые могут там что-то придумать и потом пошло. Это 1-2%. Все остальные это люди со специальным образованием. Мой сын имеет тоже такое специальное образование. Это своя сеть, это свой язык, это свой жаргон профессиональный. То есть, если вы попадаете в эту среду, и вы не учились в этой среде, вы просто не поймете, о чем люди говорят. И вас сразу это вытолкнет. Потому что буквально сразу говорят, а что ты заканчивал? Вот откуда у тебя знания? И они эту сеть социальную свою, они берегут эту сеть. То есть, когда они учатся, вот до сих пор я знаю, потому что все, он учился в моем университете, все его друзья, они брали мои курсы, я их всех знаю. Сейчас они везде раскиданы по всей канаде, вот. кто в банковском секторе работает, кто в реальном секторе работает, вот. они все как сеть одна работает, они с друг другом продолжают, то есть уже бизнес-отношения, то есть это формируется на э, этапе, значит, э, уже обучения. То есть вы же знаете, что многие люди здесь, так сказать, заканчивают университет или просто там где-то дипломы, какие-то курсы, кроют а и говорят, я буду делать бизнес, я там замутил какой-то бизнес, судя там по вашим фильмам, как я вот смотрю, такой же год, замутим какое-то дело. Вот. То есть эти люди, естественно, никогда не учились, но они что-то чувствуют, у них есть жилка какая-то, значит, предпринимательская, поэтому, в принципе, это все упирается в то, там, значит, подешевле купил, подороже продал, то есть говорить о том, что этому человеку надо какой-то бизнес-план составить, там, например, и зачем он ему нужен, это просто смешно, потому что сказать, да, зачем мне это, я и так, я и без тебя знаю, как мне продать, как купить, как все это сделать. Вот, то есть это первое. Маленький пример, значит, когда я был в докторатуре, к нам приехали Два человечка, я не буду называть фамилии, потому что здесь связано с очень большими людьми, которые до сих пор, значит, еще у власти, значит, в Украине. Вот, приехали два человека из Днепропетровска, я скажу, которые были в бизнесе, то есть в банковском бизнесе. Вот, ну, как они, я тоже не буду рассказывать, значит, почему они приехали, с большими деньгами. Вот, один из них, значит, по образованию был химик-машиностроитель, а другой был строитель, ну, банкиры. Они приехали с большими деньгами, я говорю о миллионах долларов. Вот, и они решили, значит, вложить. Это было в Монитобе, в Виннипеге, значит, они решили вложить, значит, в свой бизнес, замутить этот бизнес на тех принципах, на которых они привыкли в Украине работать. Вот, я в то время, значит, делал докторскую диссертацию, был в PhD программе, значит, и они, значит, как каким-то боком вышли на меня, значит, чтобы я им помог. Я им сказал, ребята, первое. Вам надо нанять несколько людей именно с образованием канадское образование в бизнесе, потому что ничего у вас не пойдет. Да что-то вам у нас большие бабки, мы все купим, мы все сделаем. Результат такой, я не буду вдаваться в подробности. То есть деньги были потрачены очень мощные. Эти люди даже сделали целую ярмарку в Торонто, выбросили большие деньги. Туда приезжали люди, что туда Щербань приезжал убитый в 96 году. То есть, потому что это я была в 96 году, то есть за 5 месяцев, так сказать, до вот этого убийства, скажем. Вот. Короче говоря, деньги были большие, немерены, как вы говорите, деньги. Вот. Результат был ноль. Результат был абсолютно ноль. Я присутствовал на этой э, выставке, я отмечал, так сказать, за... ...играть на бирже. И не совсем успешно, скажем так, и остался почти без денег. Вот. Другой, значит, э, просто быстренько понял, что э, делать бизнес так, как делают его в Канаде, он просто не умеет. Он просто... Не из-за языка даже. Не из-за языка. Язык это наживное дело. Вот, а именно из-за психологии, из-за этих правил, из-за отсутствия образования. Вот, короче говоря, он как-то там, я не знаю, какими-то путями, он стал представителем компании Петра Кеннеда, которая смазочные масла делает для машин. Вот, он стал представителем в Украине, и они создавали там сеть дилершип, здесь, значит, уже как-то. И вот это его так и поддерживало. То есть, они не, их бизнес-среда, когда она просто их выбросила. Просто их выбросила. То есть это пример, что значит, если у вас нет образования, очень тяжело без этого образования, значит, где-то на Западе. Я надеюсь, что Украина тоже постепенно будет идти, но это, так сказать, один момент. Теперь давайте поговорим о тех, кто все-таки получает эти степени, скажем, в бизнесе э, или в экономике. Значит, я сказал, что это не системное образование. Почему? К сожалению, вы знаете, допустим, я не потому, что я умнее всех, или я умнее преподавателей, которые преподают, скажем, в том же университете, но меня учили системно. Меня учили правильно, хорошо меня учили, и очень довольно известные люди. То есть я в свое время даже слушал лекции Нобелевского лауреата Фридмана, когда я учился в Иллиной, потому что он был в университете Чикаго, а мой университет, университет в Иллиной это 200 километров, это тоже Иллиной, в принципе. Вот, и он приезжал к лету к нам читал, значит, это он умер в 2006 году, в возрасте 94 года, Нобелевский лауреат, вот, который получил э, Нобелевскую премию как раз э, в 70-х годах, когда вот эти вот нефтяные шоки там были и все, и его, значит, теория ожидания была очень довольно такая сильная э, теория. Вот. системное образование это очень важно, потому что когда тебя ведут и говорят надо вот это в первую очередь, читай это, смотри это. Теперь, значит, ты бери этот курс, этот курс. То есть, такой культуры и школы, скажем, в Украине, ее просто нет. Ее нет в Киеве, ее нет и в Сумах. Это горе. Ее надо создавать. Поэтому в 2005 году, в принципе, Украина, позже, чем Россия, Россия раньше, в 2001 году, подписала Болонское соглашение, что? Для того, чтобы перейти, значит, на вот этот вот универсальный э, Болонский процесс, универсальную систему обучения, чтобы это было системно. Но если мы возьмем, например, в экономике, поскольку мне это близко, если мы возьмем в экономике, значит, программы, скажем, этого университета или любого киевского, кроме Киевской школы экономики, где совпадение 100%, и со, с любым западным университетом эти программы так называем, перечень курсов только. Я не говорю о содержании курсов. Попадание процентов 10. То есть прошло больше 20 лет. Прошло больше 20 лет. Попадание 10%. Почему? Нет ресурсов. Потому что для этого надо уметь стандартные курсы читать. Допустим, выходя из докторантуры, я должен уметь читать микроэкономику, макроэкономику, математическую экономику и эконометрику на любом уровне от первого курса кончать докторант. Плюс к этому я должен еще уметь читать. Два, две каких-то еще области знаний. Допустим, у меня это была углубленная эконометрика, временные ряды, скажем, там это дело было, и экономика природопользования. То есть, в принципе, каждый из нас, допустим, я имею в виду с докторской степенью, может читать любой стандартный курс на любом уровне. Поэтому мы все взаимозаменяем. Плюс каждый имеет специализацию. То есть у нас нет чисто «я макроэкономист, я читаю только макроэкономику», «я микроэкономист». Нет, ты делаешь исследования в этих отраслях, вот. Но читать ты должен уметь все. То есть, вдумайтесь, подумайте о своих преподавателях, когда вы учились. Может ли кто-то из вас читать вот эти четыре стандартных курса? Поэтому было проще создавать какие-то экзотические курсы. То есть, создавались такие экзотические курсы. Как-то они утверждались, как-то они входили в программу. Но они не системные. То есть, системного образования не было. То есть, системное образование, когда, значит... Грубо говоря, экономистам. Ага, на первом году мы им даем микро, макро, э, без мат экономики допустим, без всякой математики, немножко статистического анализа. На втором, опять, микро, макро, плюс математика, плюс статистический. На третьем то же самое, там, скажем, с дифференциальным уровнем. Дальше, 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 дальше. То есть человек выходит, его отполировали за 4 года, он уже это все знает. Вот это вот системное образование. Вот здесь системного образования нет. Почему? Нет ресурсов к сожалению, нет желания, потому что те, которые, так сказать, добились каких-то ну, успехов, скажем, в советской школе, им иногда тяжело перестроиться. Я их понимаю, это человек академик, ему говорят, подожди, перестройся и делай это все это дело. То есть это то, что я понимаю под весь систем образования. То есть первый пункт у нас такой. Предприниматель в Украине не имеет профессионального бизнес-образования. Как бы то ни было, никто меня не убедит в противоположном. Я уже беседовал со всеми. Обратите внимание на своих олигархов. Кто у них топ-менеджмент? Я знаком, так сказать, потому что Киевская школа экономики, она под фондом Пинчука. То есть я знаком с менеджментом Пинчука, потому что они на заседаниях приходят. Это все люди либо западные, то есть там есть Том такой, допустим, который сам из Англии, с Кембриджем. Либо они оттуда сообразовали. То есть эти люди, когда они уже имеют большие денежные потоки, которые размещены не только в Украине, а везде по миру, они используют профессионалов, которые системно учились, системно образованием. Поэтому как-то надо начинать, правильно? Вот значит, первое, нет этого значит, образования нормально. Второе, к сожалению, к сожалению, опять нет понимания разницы так сказать, и общего, то есть взаимозависимого между бизнесом и экономикой. Поясни. Значит, скажем так, бизнес и экономика в том виде, в котором они существуют на Западе, это области знаний, которые тесно взаимосвязаны, но они требуют разного набора качеств человеческих, скажем. Если взять бизнес, то бизнес требует качеств таких коммуникационных. То есть это люди, которые динамичны, которые хорошо общаются, которые легки на подъем, которые могут быть, скажем, то, что называется team player, то есть они играют в команде, они все время следят за вот этими всякими инновациями в области организации бизнеса или технологий. То есть они очень такие вот. Им не надо быть аналитиками. Это не аналитики. Это совсем другой склад ума. Экономист – это ботаник, по-вашему. То есть это аналист. И аналитик, потому что Экономика ⁇ это экономика, то, что у вас называется экономика-математическая моделирования. То есть абсолютно разные сладки ума. Допустим, я сам экономист, и у меня хорошее математическое образование. Я считаю математическую экономику, кстати, у себя в программе для, для своих магистров. Вот. Естественно, я занимаюсь моделированием. Мой сын, мой сын, он бизнес. Человек, он закончил бизнес и все, все Естественно, у нас есть много пересечений. Почему? Потому что, естественно, бизнес они проходят экономические так сказать, эти курсы, но не в таком объеме, не в такой глубине, потому что им это не надо. Для них экономика – это входные параметры, мы об этом поговорим. Входные параметры для их принятия решений. То есть, естественно, мы друг друга понимаем, но у него профессионально совсем другие качества. То есть, он ненавидит математику, хотя у него по математике четверочка такая крепенькая, если в этом сказать. Вот. У них есть, так сказать, статистический анализ, но не в таком объеме, в котором знают его экономисты. Экономисты знают аналитическую математику, они знают численные методы, они знают статистические методы. Ни один математик этого не знает. Почему? Потому что математика специализирована или в одном, или в другом, или в какой-то, там, скажем, я решаю только интегралы. Нам надо делать все. Почему? Потому что мы моделируем сложные системы с человеческим фактором. То есть стакастические системы, непредсказуемые зачастую, мы должны описывать математикой поведение человека. Это очень сложная задача. Поэтому мы должны владеть всем, потому что мы обычно подразумеваем там какую-то рациональность. Если рациональность, значит это оптимизация. А если оптимизация, значит специальные аналитические методы. Но иногда ты не можешь их решить, это численные методы. То есть вот я хочу вам показать, что экономика и бизнес требуют разных качеств. Опять, если мы посмотрим или курсы, которые читаются, скажем, в любом вузе, которые утверждены вашим министерством, высшей Освита, или как оно называется. Значит, в экономическом образовании мы видим менеджмент, маркетинг, бухгалтерский учет. И еще куча вещей, которые, в принципе, относятся чисто к бизнесу. То есть, если вы полезете на любой веб-сайт и посмотрите, бизнес администрация, это отдельное. У нас это отдельный факультет. Экономика в другом факультете вообще. Они могут быть в одном факультете, но это будут абсолютно разные департаменты. То есть маркетинг это не является предметом изучения экономики. Маркетинг не является предметом изучения экономики. Здесь же, так сказать, чем ты занимаешься? Да, О, экономика, что с деньгами, да? Ребята, надо разделять мух от котлет. Тут разные вещи. Поэтому и обучение должно строиться так, что на бизнес идут люди, которые, скажем, не любят математики. То есть они, естественно, если вы еще и аналитик, к тому же это только плюс. Но они именно вот такие вот подвижные, допустим, умеют, так сказать, беседовать с людьми, умеют, так сказать, это все объединить, эту идею довести до конца, то есть они играют в команде или сами все это делают. Но, если вы собрались в экономику, то это только аналитический склад ума, любовь к математике и ко всем этим численным методам и статистике. То есть вот это вот дано. Потому что, например, сейчас вот я когда беседую со своими коллегами с кафедрой там, прикладной математики, она называется моделирование сложных систем, они читают, значит, допустим, теорию вероятности, они экономистам читают. Вот что они мне говорят? Они говорят, это самые страшные люди. Это самое страшное. Вот читать экономистам, читать, они ноль в этом. Почему? Потому что здесь так сложилось, что экономика это и это, с математикой ничего близкого не имеет. Хотя как раз именно это и есть экономика математической модели. Бизнес, да, но не путайте одно с другим. Вот. То есть это второй вариант. Теперь третий вариант, значит, непонимание системного характера планирования бизнеса. Что я здесь понимаю? Значит, даже в том обучении, которое существует, вот этого системного, значит, понимания нет. То есть, в принципе, бизнес планирование строится уровнем. То есть, представьте два уровня. То есть, это верхний уровень, я называю макроэкономический уровень, и нижний микроэкономический. То есть, то, что у вас учат, это элементы, скажем, микроэкономического уровня. Однако, каждый бизнес, каждый предприниматель, он работает в какой-то среде, макроэкономической среде. То есть каждому, допустим, предпринимателю надо рассчитывать денежные потоки. Для того, чтобы рассчитать денежные потоки, вы должны, значит, использовать формулы, там, дисконтирование и все такое. Но эти формулы включают такие вещи. Как выбрать вот этот вот фактор дисконтирования? То есть это должна быть процентная ставка. Как формируется процентная ставка? Почему вы выбрали эту процентную ставку? Она же зависит от инфляции, от риска. И от многих других факторов. То есть вы должны понимать, в какой макросреде вы работаете и что выбирать. Пример. В Канаде, например, в 1991 году Банк Канады э, вышел с такой.